Все батальоны добровольческие, как тут там Киев, там Львов, Черников, Тернополь, прочее, прочее, что тут есть со всех областей, были отведены на вторую, третью линию. А так как мы, батальон Луганск-1, находимся при УМВС Украины в Луганской области, соответственно, мы единственные, кто имеет право выполнять свои милицейские функции по всей территории нашей области. Вот вам как говорится, повезло, вы присутствуете при историческом моменте, когда возобновила работу своя милиция именно в городе Счастье. Ну и в станице, собственно, одновременно. А есть какие-то уже результаты? Что был задержан громадядин Италии, у которого была обнаружена карта с позначками линии размежевания

Соответственно, закон никто не отменял, и все должно быть только с буквы закона.